You are totally Radha Prema avatar. How many demons you will kill? All we are demons. Yeah, you can kill all of us, you said. We are Kali Yuga, all like that. We are all demons. Yes. You come to give love to me. We are all Jagai Madhai. Yes, exactly. We are totally crazy, Radhe. We only need love of you to change myself. We cannot change without love. What I am missing in my life is only love. Yes. Drop of the love, fame of the my Radha Govinda dear. Radhe, Radhe, Baba. Please translation. Zoom. Yeah, Prema Madhuri has to translate. Where is Govinda Mohini? Пока нет Govinda Mohini, можно Radha Charan, please translation. Да, пока он у нас есть там на месте. Radha Charan is not really at there. He is underlining the books. He laughed to Sumanjali. And Radharaswami to bring to the that person. Oh, Govinda Mohini, please. Radhe, Radhe. Yeah. Vaishnava Gurudev. Oh, you are here. Or yeah, I'm late. Всем поклоны. Всем поклоны, доброе утро. You are telling something in my morning class. Explain that. Yes. Sorry, Gurudev. Yes. I should explain something that you can translate to all the Russian-speaking devotees, that Buddha speak this morning about the Chaitanya Mahaprabhu's Prema avatar. And when he saw Jagai and Madhai were, you know, hurting Nityananda, then he wanted to call this chakra. We all know the story. But Nityananda reminded him, You're not Vishnu, you're not even Krishna, you are Prema avatar. You have come to heal with the love, because in Kali Yuga we are all like Jagai and Madhai. So you will you call all of us? Will you kill all of us? So that was very nice point to meditate on. And we were speaking this before you came, and please translate this to Radha Govinda Das. Суните, она попросила перевести то, о чем они говорили с Гурудевом сегодня утром. Это лила, когда Махапрабху и Нитянанда Прабху встретились с Джагая Мадхаем, и эти два головореза, они пытались бить, да, Нитянанду, его покалечить, и тогда в гневе на них Махапрабху пытался вызвать свою чакру для того, чтобы их наказать, но Нитянанда Прабху напомнил ему, он сказал, что ты же явился в этот век Кали не для того, чтобы убивать, да, не для того, чтобы карать. Ты явился как аватара любви, поэтому не забывай об этом, потому что иначе, смотри, мы все тут Джагай и Мадхай, то есть мы все негодяи, мы все подвержены вот этой деградации, иначе нас тогда всех придется убить. Говорит, разве ты этого хочешь? И Сунити сказала, что это очень такая тема для размышления, очень хорошая. И она хотела поделиться это с нами, со всеми, чтобы я перевела. Thank you, Сунити. Thank you, Махара. We are all looking for this love. We all only need this love, what Gurudev said. Гурудев говорит, что мы все ищем этой любви, и нам нужна только любовь.
несправедливое возмездие какое-то. Gurudev, can I share also a little bit? Yesterday it was Namahata in our place, in our town, and one nice devotee, he always liked to set some nice topic to meditate or to speak about. And yesterday he suggested one very nice topic. He said, let's imagine that after half an hour, Radhika will come here just like a guest. So what would you do? And it was so unexpected. And he was saying so vividly, so like she will come for sure. And it was very nice to see the reaction of the own self, how you are reacting on this. And he asked, what would you do? What would you do if she will come just after half an hour? And I'm feeling inside that I had no thoughts like what I would do, but I was very worrying. My heart started to beat to beat more often. So yesterday I was also meditating on the feelings that I want to have more feelings. I want to have more this reaction when someone would say to me something like this. I would like to have more feedback, more feelings, because it's yesterday I felt that I have very less feelings, and more here than here, than in heart. Я рассказала Гурудеву, тоже хотела поделиться, что вчера на Намахате, у нас такие намахаты классные проходят, очень теплые такие, ну, неформальные, очень интересные. Вчера один преданный, он предложил такую медитацию, он все время что-то такое придумывает. Он говорил вчера, представьте, что вот он еще такой хороший рассказчик, он так это говорит, но очень живо. Он говорит, представьте, что через полчаса к нам сюда придут Радика и Кришна. Ну вот как вот мы сейчас пришли, так же они придут. Вот что мы будем делать? И он как бы опрашивает каждого, как вот, ну, поделиться, да. Вот. Когда он это сказал, так описал, то у меня так сердце сильно забилось, такое волнение наступило, интересно так. И для меня, для самой эта реакция была очень необычная. И потом все стали об этом говорить, и я уже погрузилась так во все в это. И пока все говорили, я тоже что-то думала внутри и поняла, что я бы хотела гораздо больше иметь отклика, вот, например, на подобную медитацию, да, вот вдруг на неожиданную, чем это было вчера, и я бы хотела иметь больше чувств, потому что в голове, да, сразу какие-то мысли, а мыслей не должно быть, это должен быть отклик вот действительно от сердца. Сердце не только быстрее должно биться, а должна быть реакция более сильная. Ну, это вот я так вчера. Рады. А можно я еще добавлю или спрошу Говинда Махини? Конечно. Такой, как бы простенький вопрос. Я хотел бы, чтобы Гурудев, ну, хотя бы там, не знаю, полчаса, но поделился своей практикой. Вот где он сейчас? Или где он сегодня? Вот как бы вталило личным опытом. Да, Рагунатха, Рупа, главное, писали, оставляли, наша парампара оставляет. И что тут страшного? Ну, то есть это нормальный опыт, я могу своим поделиться. Ну вот, Говинда Махини, пожалуйста, спросите от меня. Обожаю Рада Говинда. Вы крутой. Да, Рада Говинда такой bold. Гурудев, Рада Говинда, kindly asking you to share your own bhajan, because he's saying, okay, we're reading the bhajan of Raghunatha Das Goswami, of Srila Rupa Goswami, but we want
You, your Lila, where in what Lila you are staying now, just today. like this. So he wants you to share in what Lila you are serving today. What bhajan you are doing today. Actually, Raghunath Das Goswami is a century of Rupa Goswami. So we have to follow to Raghunath Goswami, means Rati Mandir. When we follow our Guru Mandir, and Rati Manjari, and listen to the orders of Lalita and the Sakti of Swamini. And according to our Guru Manjari and Rati Manjari, we always want to serve that. Гурудев говорит, что на самом деле Шрила Рагхунат Дас Госвами, он ученик Шрилы Рупы Госвами, мы должны следовать ему. И как Рати Манджари, он делает все, что ему приказывает делать его Гуру Манджари. И также и мы тоже делаем то, что приказывает нам делать Гуру Манджари и другие саки. This is the mercy of Guru Manjari, who create inside, desire inside me to, for the service of my Swamini and see her everywhere and always become shadow of her. This is the mercy of Guru Manjari, and he showed that which way we have to practice. Who is teaching of that is Rati and Rupa Manjari. И Гурудев говорит о том, что это милость Гуру Манджари, то, что у нас все в том, что в нашем сердце появляется желание служить Радхике, и она нам, она нас вдохновляет на это, да, но она сама следует Рати Манджари, Рупе Манджари. Рады, рады. Так. Рады, рады. Что-то это у меня с интернетом? Нет, все да, в порядке. А, у меня в порядке? Да, в порядке. Индия? Да. Ага. Угу. Я уж собралась уходить. Приходить. Говинда Махини, это так. Он на вопрос отвечает, ведь, да? Это он на вопрос отвечает, да. Просто вы, видимо, хотите, чтобы он Лилу рассказал, где он служит. Но мне такого ни разу не бывало. То есть он никогда так вот, ну, я, по крайней мере, на общественных классах, ну, я такого ни разу не слышала, чтобы он прям взял и рассказал Лилу, как он служит. Ну, прям не, вот ну, как это было, только сумасшедшее. Говинда Махини, ну там же, знаете, как можно же какое-то внешнее рассказать, ну то, что на публику можно, а можно, ну сокровенно я понимаю, что да, я из этого не кину. Ну вот какое-то, он так, да, я не знаю, он так никогда не делает. Как, знаете, там поделиться в баджане, я там вот я пою на такие мелодии, я пою вот такие мантры. Ну хоть что-то, ну надо, ну...
что мы знаем, ну, сколько нам осталось? Так мы-то надо думали, быть... что вы приедете во Вриндаван и будете лично вот так вот спрашивать. То есть лично он бы вам, наверное, рассказал больше, чем на публику-то. На публику он же, ну, тоже. Его как вдохновляет вот изнутри, так он и говорит. Поэтому... А в лично это совсем другое общение. Конечно. Рада. Не, ну пускай он... хоть ответит. Ну вот он отвечает всегда, как отвечает. Надо, рады-рады. Да, иногда, помните, да, вопрос такой, а ответ прям вообще, вот он заходит, вот. Ну все, я всегда поражаюсь, насколько... То есть Гурудев, вот, знаешь, вот как нам, да, говорят там, сколько будет дважды два? Ты такой, ну, четыре. А вот здесь вопрос, который требует какой-то сцены, которую нужно сначала сотворить, нас всех да. туда погрузить, а потом ответить. И это очень интересно. Я вот, ну, привыкаю, и я доверяю всегда, как Гурудев отвечает. Если даже мне сразу, у меня ум начинает беспокоиться, как это вообще, это же вообще вот что-то не то, не туда, то я все, я уже сейчас абсолютно в этом плане. We need English translation, Govinda Mohini. Sorry. Gurudev is here? Yes. Вот я об этом... We were... состояние от него вытянуть, чтобы он нас, да, погрузил в твою игру. Рада Говинда, he is yearning for Lila, that Gurudev would say, this Lila, he is under the guidance. That's the part-time going on. Yeah, and sorry, Gurudev. Going, Lila, I'm out. I'm not in Lila now. I'm honest with my, I'm in Sadhagraha, sitting for listening from you. But Gurudev, Radha Govinda, he is thinking that in the morning you was in some lila in your bhajan. So now that you can share that this. That time was different vow. Every second is a different vow. I'm now sitting to listen to you. Yes, we can repeat Radha Rasada Nidhi and something will come, then some bath will come. Gurudev сказал... Я сказала, что Гурудев, Радха Говинда от вас хочет, чтобы вот у вас была какая-то лила, да, вот с утра баджан был там или ночью, чтобы вы это повторили как-то, да, вот, ну, рассказали. Он говорит, нет, говорит, так не работает, я каждую секунду я нахожусь ну, в разной бхаве. И сейчас я, говорит, садака дехи, я сейчас сижу и слушаю вас, пока я не погружен в лилу, то есть я пока ничем не могу поделиться. Давайте почитаем, чтобы вот я очень хотел, чтобы Сунити почитала, и мы продолжили. Рады. Yes, he's saying that let we continue to read Шишрада Раса Суданитхи 20th verse. Radha Rasa Sudanidhi 20. I don't know what is the lila. То говорит, я не знаю, что за лила. Говорит, как я могу сказать? Я еще не погрузился. О, Шри Радике. Винда Махи, пожалуйста. Да, да, да. Да, что, что? Их готов. 20 стих. 20 стих. I don't know if that is there. And I was saying in Russian that Gurudev often he's responding in his own way, that it's like not like you're asking, like and the answer is coming, but Gurudev is setting the scene, he is emerging us in the scene, and then the answer comes. So for me, it's like the first time for me, it was like a puzzle for my brain, but now I'm like accepting this way of answering, very like three-dimensional answering like this. So I was saying this in Russian before Gurudev came. Okay, let's continue. 20th verse.
I want to flow waiting for your word. Я говорю, вас жду, говорит, давайте. So, O Sri Radhike, the sash of bells on your playful erotic hips wobble like swans. О, Шри Радика, колокольчатый пояс на твоих игривых эротических бедрах позванивает подобно паркованию лебедей. And the ankle bells on your lotus feet buzz like bees. А твои ножные колокольчики на твоих... Behaving like a bee. Ведите себя как пчелы. My God. You behave like a Krishna, not me. The ankle bell become naughty. He is not silent. Krishna never silent. His behavior is not there. Jumping here, there. And ankle bell start jumping off. I want to be silent. But he behaved like a being. I want to silent because you are going in private. Personal meeting with your lover, it should be peaceful. And in fact, it becomes like a bee, like a Krishna. Гурудев говорит, значит, здесь говорится о том, что колокольчики на твоих лотосоподобных стопах звенят подобно жужжанию пчел. И Гурудев говорит: смотрите, как удивительно, даже колокольчики становятся такими же хулиганистыми, да, как Кришна. То есть они, когда девушка идет на свидание, наоборот, колокольчики должны очень тихо себя вести, но они перенимают природу Кришны, тоже настроение игривое и такое. Да, хулиганская, и они начинают звучать подобно пчелам, потому что Кришна — это как пчела. At the same time, Manjarina reminding to Radhika and chastising because of the noise of the ankle bell. In peaceful... Да, chastise Radhika. No, ankle bell. Krishna. Manjari is there chastising ankle bells. He become like a bee. He is nothing. Why sounding now? This time no sound necessary. Why peace is necessary? Манджари, смотрите, манджари ругают эти колокольчики. Они говорят: зачем вы жужжите подобно пчелам? Ведь сейчас нужно наоборот быть очень-очень тихими. И манджари ругают эти колокольчики, которые, как Кришна, да, становятся такими же, хулиганят. And at the same time, to inspiring Swami to think for... В то же самое время они вдохновляют Свамини думать о Кришне, медитировать на Него. Они напоминают ей о Кришне, и она в экстазе, она приходит в экстаз. Вот это служение. В чем служение манджари? Где-то поругать, а где-то напомнить свамини про ее возлюбленного. Таково их служение. Yeah.
Такова реализация Расика, такова милость, понимание этого. Please cool me off with the effulgence of your own rasa. Пожалуйста, охлади меня сиянием своей расы. Cool me. He is turning to Radhika in direct. You feel me yourself with this rasa. Your feeling has to be cooled down with meeting with this rasa. You will never cool down if you not meet with this rasa. Rasa will suffer. Здесь Манджари говорит: охлади меня сиянием своей расы. То есть она говорит с вами: не, как бы погаси свой пожар, да, вот этим охлаждающей встречей с Кришной, с этой расой, да, расу Вайсаха, это Кришна. Shri Radha goes out to meet Shri Krishna. Комментарий: Шри Радха идет на свидание со Шри Кришной. Shripad's mind dwells in the kingdom of transcendental pastimes as he witnesses Radha's rendezvous in his Siddha Swarup. Ум Шрипады находится в царстве трансцендентных игр, и он является свидетелем свидания Радхи в своей ситха-сварупе. She quickly dresses Swamini properly before she rushes out. Она быстро и правильно одевает Свамини перед тем, как Свамини просто бросается с места. Убегает. It is now the service of Prema Pagalina Radha, who is mad with love for Krishna. Таково служение Према Пагалине Радхи, которая сходит с ума в любви к Кришне. Well, sweetly speaking about Krishna, she dresses and ornaments Srimati. Сладко говоря о Кришне, Кинкари должным образом одевает и украшает Шримати. Properly. Она должным образом это делает. If Swamini would do it herself, everything would turn upside down. Потому что если Свамини в таком состоянии будет делать это сама, украшать себя, то все будет одето неправильно. She would hang her sash of bells on her neck, a necklace on her ankles, and her ankle bells on her waist. Она наденет колокольчатый пояс на шею, ожерелье на щиколотку и свои ножные колокольчики на талию. And she would smear her eyeliner on her foot soles and her foot leg around her eyes. Она может окрасить тушью стопы, а лаком для стоп украсить глаза. How sweetly Mohan calls Radha with his flute playing. Ну как же сладко Кришна зовет Радхику игрой на своей флейте. How long can Srimati still remain calm? Сколько еще Шримати сможет оставаться спокойной? She loses her patience
and says. Она теряет свое терпение и говорит. О, Саки, what misery! My body is filled with the poison coming out of Krishna's flute. О, Саки, какое несчастье! Мое тело наполнилось ядом, исходящим из флейты Кришны. This sound forces itself into my ears, making the bashfulness in my body and mind melt, and the hairs on my body stand on end. Эти звуки насильно входят в мои уши, заставляя растаять застенчивость моих тела и ума и встать волоски на моем теле дыбом. While Shrimati speaks, her voice gets choked, and she becomes very unsteady. Пока Шримати говорит, ее голос сбивается, и она становится охваченной желанием утешить свое сердце. She becomes very unsteady out of the desire to soothe her heart with the sight of Krishna, the enchanting flute player. Она становится охвачена желанием утешить свое сердце взглядом Кришны, очаровательного мастера игры на флейте. Seeing this, Shripad in his kinkari form says. Видя это, Шрипада в своей форме кинкари говорит. О, Радике, no one knows how to worship Mohan like you. О, Радика, никто не может так же поклоняться Мохану, как ты. Make your name Radhika useful by fulfilling the desires that Krishna so clearly expresses with the tune of his flute. Подтверди же свое имя Радхика, исполнив желание Кришны, которое он так мелодично выразил игрой на своей флейте. What is the need of any further delay? Есть ли какая-нибудь причина откладывать это? Quickly, go out to meet him. Быстро беги и встреться с ним. О, Сура Таранги, Нитамба Бхаги. Your buttocks reveal so many erotic pastimes. Твои ягодицы проявляют так много эротических игр. Рады, рады. Рады, рады. Рады, рады. Рады, рады. I'm sorry to interrupt you, Suniti and Govinda Mohini. But your readings inspired me and something came to my heart. Which I would like to share with you. Yes, please. We are so happy to see you. All of us. Very happy. Radhe Radhe Gurudev. So we can see here how enchanted Krishna's flute is. И мы здесь видим, насколько очаровывающая флейта Кришны в этом кусочке писана. And his flute playing is expression of his heart's desire. Игра его флейты выражает все желания его сердца. And with this chanting, he is enchanting all creatures, all living beings, moving and unmoving living beings. Игрой своей флейты он очаровывает не только движимые объекты, но и недвижимые тоже. And behind this shakti of him, there is strong desire to attract actually Radhika.
И за вот этой очаровательной мелодией флейты, которая очаровывает всех, на самом деле стоит лишь одно желание — привлечь именно Радику. All gopis are also attractive. And they are running, and they become pagals. И все остальные гопи тоже сходят с ума, они полностью пагала, и также рвутся навстречу с ним. And from all these beautiful Raja Sundaris, Radhika is most pagal. Но из всех прекрасных Раджа Сундари, Радика, она самая пагальная, самая безумная. Because she knows in the heart she is calling me. Потому что в сердце она слышит, что он зовет только меня. And I can only satisfy her desires. И она чувствует, что только лишь она способна удовлетворить все его желания. But here in this pastime we can see that although she knows that she needs support. Но в этой лиле мы видим, что несмотря на то, что она полностью уверена в своих силах, ей нужна поддержка. She needs support of her maidservants. Ей нужна поддержка своих служанок. And one very beautiful thing is that although all living entities, even Radhika, is so enchanted with Krishna, Manjari, she hears this flute playing, but she is not enchanted. Джай. И очень интересный, Рана Сундара говорит, очень интересный факт, что, смотрите, все движимые и даже неподвижные объекты, они полностью очарованы песней Кришны, все становятся безумными, и Радика настолько безумна, что она все может перепутать, но смотрите, Маджари, они не очаровываются настолько сильно, чтобы потерять голову. So this is the Это их особенность, это их особенность. Go on. Yeah. I didn't hear you, Gurudev. Sorry. Very special. Very special. Very good. This is the speciality, he's saying. Yes, this is the speciality of Manjari Bhava, that she can hear the Krishna's flute. Sometimes no one hears Krishna's flutes, only Radhika and Manjari. Это особенность Манджари Бавы, потому что иногда песню флейты слышит только Радика и, соответственно, Манджари. And Manjaris are not attracted to this Krishna's flute because they are not attracted to Krishna. Never. Почему манджари не привлекаются песней флейты Кришны? Потому что они Кришны не привлекаются никогда. This is very amazing, actually. All stones are melting because of Krishna's flute. All winds are blowing because of Krishna's flute. The melody of Krishna's flute are penetrating even in material world. But Manjaris don't care. И смотрите, насколько могущественна флейта Кришны. Она беспокоит все живые существа в духовном мире. Все привлечены, да, олени, все камни плавятся. И даже в этом мире ветер дует из-за флейты Кришны, но Манджари абсолютно не подвержены эффекту, да, флейты Кришны этой силы. Manjari is always fixed with his mind, with her mind, feelings and seva in serving Radhika and supporting Radhika to meet her beloved. She doesn't have any personal desire, the whiff of desire, to meet Krishna, to be touched by Krishna, to enjoy his beautiful chanting, playing the flute. This is not Manjari Bhava. Ну, смотрите, манджари, они, почему они имеют такую силу противостоять чарам флейты Кришны? Потому что манджари-бава — это не желать
ни единого, не имеете ни единого желания встретиться с Кришной, наслаждаться лично, да, и песней у флейты, общением с ним, да, его объятиями, встречей с ним. Они не желают этого никогда. Поэтому у них есть такая сила. И их единственное желание — это помогать Радике встретиться с ним и поддерживать ее в этом желании и на пути к ним. So blessed are these maid servants. Many times acharyas are talking about or writing about. This is real blessing. И наши ачарьи множество раз везде пишут: будьте же благословенны эти служанки, это настроение. Okay. Jai-ho-ho, thank you. Yes, very, very beautiful. So quickly go out to meet him, O Sura Tarangi Nitamba Bhage. Your buttocks reveal so many erotic pastimes. И служанки говорят: о, Радика, твои ягодицы проявляют так много эротических игр. You will not be able to proceed quickly with these large buttocks. Therefore, I say, hurry up. Ты не сможешь очень быстро идти, потому что твои бедра, ягодицы такие большие, поэтому я говорю: быстро поднимись. If you walk slowly, the bells on your sash will sing like the swans on the bank of the Yamuna and will announce the presence of Cupid. Если ты пойдешь медленно, колокольчики твоего пояса будут петь, как лебеди на берегу Ямуны, и так объявят присутствие Камадева. Mohan will be astonished when he hears the bells jingling on your large buttocks. И в Говинда Лиламрите говорится, что Кришна изумляется, когда слышит позванивание колокольчиков на твоих широких бедрах. Because they are messages. These sounds are messages, just like Krishna's flute is a message and has a vibration that is making Swamini very restless. So in the same way, the ankle bells and the sash bells are giving the message a reply of Swamini to Mohan. Jai. So it's reply to the flute song, right? И Сунити очень так добавляет здорово, что она говорит, что смотрите, ответом на Кришнину мелодию это позванивание ножных колокольчиков и колокольчиков на бедрах Радики, когда она входит в лес, то этот мелодичный перезвон, он Кришну привлекает также. Radhe? Yes, it's so nice. Actually, we also can see here the role of maidservant. Radhika is Prema Pagalini. But now, Kinkari wants to support Radhika to madden Krishna. No, you have to... He has to become Pagal, because... И Гауранга Сундара говорит, смотрите, здесь вот в этом моменте очень важно, мы можем заметить, как Манджари хотят как бы победить Кришну, да, через Радику. Они говорят Радике о том, что смотри, твои колокольчики, они победят, они сведут с ума Кришну, они сделают его Пагал. То есть не ты Пагалиня, нам нужно сделать Кришну Пагалом. Безумным от любви к тебе. Это их служение. Виндамахини, а можно вот Гауранги Сундара, один маленький вопросик. То есть получается, что Рада, она постоянно по Галине, то есть она же всегда сходит, да, пока она одевается, она с ума сходит. Флейту слышит, она еще громче, да, вот такое уточнение маленькое. Рада постоянно... Говинда Хиза... He is asking Gauranga Sundara. It's the question, small question from Radha Govinda to you. So he wants to confirm, does it mean that Radhika is always Pagalini in every
second, like she's in this state of mind, of this craziness of love in every part of the day. So my understanding and feeling is that she is not always pagal outside. She is always inside. Мое понимание и ощущение таково, что она не всегда безумно снаружи, да, так себя проявляет, а она внутри также. But sometimes she is angry. And this kind of angerness or jealous is also one kind of pagal. Говорит, иногда Радика гневается, и этот гнев — это тоже одна из, из разновидностей вот этого безумия, этого пагала. But it doesn't look like this from outside point of view. Но снаружи это не выглядит, да, как обычное такое любовное безумие. She can be very harsh, very strong towards Krishna. Она может вести себя очень жестко с ним, она может себя властно вести с Кришной. And although she is pagal in the heart, she is very clever. And sometimes she is speaking very sarcastic words to him, to her lover. And he doesn't know, he's not sure what she really means. И несмотря на то, что она находится в этом состоянии безумной любви, она иногда ведет себя очень разумно и умно, потому что она использует сарказм в общении со своим возлюбленным так, что даже Кришна не может понять, что же действительно она имеет в виду. And she very clearly makes him mad with her different movements of body, of eyes, of speech, because she knows I have to madden him for his pleasure. И Радика, она знает искусство, владеет искусством как подать ему многочисленные намеки при помощи глаз, при помощи своих жестов и каких-то различных частей тела, потому что она знает, что ее задача — это свести его с ума для его же блага, потому что ему же будет это очень приятно. So when we say Prema Pagalini, and we are hearing or listening these examples of Prema Pagalini very clearly from outside of Radhika's behavior, this is one point, one side. И когда мы слышим описание, то как Радика на разные места может, да, неправильно все это намазывать, то это лишь одна сторона вот этой према Пагалини, ее полного любовного безумия. This is her outside expression, anubhav. Это является ее анубавами или внешними выражениями ее любви. But the nature of Mahabhava is that all these most intense emotions are present in Radhika's heart, like Madanakya Mahabhava. All emotions which we can imagine or we cannot imagine are present in Radhika's heart in the most intense way. So in that way, deep in the heart, she is always pagal, pagalini, to satisfy Krishna, to give him a pleasure, and nothing to keep for herself. Но ее основная вот эта характеристика, как према Пагалини, скрывается в глубине ее сердца. То есть снаружи это одно мы видим, но это не самое главное. Самое главное сокрыто в глубине, потому что она Махабава, да, Сварупини, она обладает полностью Махабавой, теми чувствами, той палитрой чувств, которую мы можем представить, и даже которую мы не можем себе представить. Все они содержатся внутри, в ее сердце.
Поэтому это является главной, да, характеристикой того, что она премупагалини, она каждую секунду является такой. So I said something, maybe Gurudev can add, and Suniti and others, and you also, Radha Govindada. Radha, Radha, thank you. Я говорю, что-то сказал, и, может быть, Гурудев сейчас разовьет эту тему, и вы, Радха Говинда, тоже сможете что-то сказать, Суните, что-то добавить. The words of the poets that Sri Radha's buttocks are like the bank of the Yamuna are true. Слова поэтов о том, что ягодицы Шри Радхики подобны берегу Ямуны, правдивы. Because her braid that reaches down to her buttocks is like the Black Yamuna River. Потому что ее коса, достигающая ее ягодиц, подобна черной реке Ямуны. The buttocks are its banks, and the sash of bells around her buttocks are the swans. Ее ягодицы подобны берегам этой реки, и колокольчатый пояс вокруг ее бедер подобен лебедям. If not, then why can the king of dancers, Hari's mind, that dances the rasa there with the dancing girls of his desires, never grow tired of dancing? Если это не так, когда как может царь танцоров, Хари, который танцует расу с танцовщицами своих желаний, никогда не устать от этого танца? The maidservant says, "How sweetly you go on your rendezvous." Служанка говорит, как же сладко ты идешь на свидание. How sweetly your ankle bells are jingling while you walk on. Как сладко позванивают твои ножные колокольчики, когда ты идешь. They sound just like the humming of bumblebees. Их звон подобен жужжанию шмелей. That follow your lotus-like feet, being attracted to their fragrance and their honey. Которые летят за твоими лотосоподобными стопами, привлекшись ароматом их меда. This is so deep, Gurudev. So ecstatic, and I only remember how you always say to us, we have to meditate on Shrimati's hips. This is so important. Я сразу говорю, это очень глубокая тема. Я сразу вспоминаю, Гурудев, как вы много раз повторяли вам. Нам нужно медитировать на бедра Радхики. My meditation is always in lotus feet. Гурудев говорит, что его медитация на лотосные стопы. Read again. Read again. The maidservant says, how sweetly you go on your rendezvous. Служанка говорит, как же сладко ты идешь на свидание. How sweetly your ankle bells are jingling while you walk on. Как же сладко позванивают твои ножные колокольчики, когда ты идешь. They sound just like the humming of bumblebees.
that follow your foot's like feet. Их звон подобен жужжанию шмелей, которые летят за твоими лотосоподобными стопами. Being attracted to their fragrance and their honey. Привлекшись ароматом их меда. Very nice explain. Можно вопрос? So the humming of the bumblebees, this is Krishna who was actually in the form of these bees following Shrimati Radhika's lotus feet. Что Санити говорит, что получается, что вот, вот эти ножные колокольчики, как шмели, это Кришна, шмель, который следует за стопами Радики, правда? Сейчас зададим вопрос, да, сейчас. So, like you said, Gurudev, when maidservants are talking, they inspire Swamini in her mood, and they always add Krishna. They always add him in there, so she becomes more mad. Служанки, они всегда добавляют Кришну во все беседы, чтобы Радику поддержать и в ней это настроение развить. But make a bumblebee to noise. He's an idea. This is the silent time. She's coming to you. But bumblebee is always noisy. Then he cannot stop his noise. Sometimes flute, sometimes some noise, something. Why you want to match to my song? And it's coming from her ankle bell, but it's going to be my belief. Telling to Krishna. И манджари говорят Кришне, да, они ругают эти колокольчики, говорят, зачем вы жужжите, как шмели, колокольчики, зачем вы так громко звените, ведь сейчас, наоборот, нужно вести себя очень тихо. И они находятся в таком настроении, да, они принимают эти колокольчики за Кришну, который всегда жужжит, всегда очень громко, да, находится рядом и громко себя ведет. So intelligent power of material. Repeat that. Very interesting. Wow. И манджари, они настолько разумны, как Гауранга Сундара сказал, что они ведут себя всегда чрезвычайно разумно. Nothing influences. She is fully composed, only concentrating on Swamini. Yeah. Манджари никто не может помешать, да, ее ум, потому ее ум полностью сосредоточен на ее свами. Она полностью собрана. Gurudev. Meditation of the Manjari is to make this humble bee one-pointed. We polish these ankle bells in a form that they ringing. Make him totally crazy. We prepare her that he cannot resist. We make her this beautiful. We are preparing her. And our meditation in the preparing is to make him mad. Гаурасундара говорит, что наша медитация должна быть такова, что мы, все наши действия, как манджари, должны быть нацелены на то, чтобы Кришну сделать однонаправленным, чтобы свести его с ума образом Радики, да, полировать эти колокольчики, готовить ее, украшать. Все ради того, чтобы сделать Кришну однонаправленным в своей любви к Радике, всецело сосредоточенным на ней. What a gift of Chaitanya.
unexpected. Каков дар читания? Он не очень неожиданный. Never happened. This is the great mercy of Chaitanya Mahaprabhu. То, что ранее никогда не давалось. So realize this now. And living in this life. То, что раньше никогда не давалось, полная реализация этой бхавы и жить в этой бхаве. Our sangha is so beautiful, Gurudev. It's not describable. Devata, Prabhupada today, I listen introduction. Devata cannot realize this. No. And others cannot realize this, what human can realize. Я говорю, сегодня... Only the when? Human can realize in the Bhagavad Gita, page 5-6. Гурудев говорит, что сегодня... Сегодня... Siddha, God's other Brahma cannot realize this. Brahma Jnani. Who is more elevated than human, they cannot realize this. Only human has a mercy to realize. About that. Jai. This human body is so fortunate. Yeah. И Гурудев говорит о том, что сегодня он читал 5-6 страницу Бхагавад-гиты Шрилы Прабхупады, и он был поражен, он погрузился в эту мысль, что только человеку доступны эти чувства, тот дар, который принес Махапрабху. Даже полубогам это недоступно, даже таким гьяни, да, с высших планет, мудрецам это недоступно, брахмаджи самому это недоступно. Только человек в состоянии постичь это, принять это, да, этот дар и постичь его. То и милость Гауранги только для людей. That only can realize by devotional practice. Все это может быть осознано только посредством преданного служения. Еще раз. There is one question, sorry. Prema Madhuri has one question, Gurudev. Can she ask? У меня... Прямо Мадхури. Да, у меня вопрос про вот уже прошедшую тему. Вот Гауранга Сундара сказал, что громкий звон колокольчиков на бедрах Радхики, он побеждает песню флейты Кришны, и они, этот звон сводит его с ума. Так не в этом ли задача Кинкари сделать так, чтобы Кришна стал безумным по Радхике? Не в этом ли их цель? Так почему тогда Манджари ругают эти колокольчики? Ведь этот звон, он свидетельствует об успехе. The question is this. It was mentioned before that the purpose of Manjaris to strengthen the madness, the love madness of Krishna, that this jingling of ankle bells defeats the flute song of Krishna. So why then Manjaris, they are scolding these ankle bells? Because it seems that the purpose is reached, that the jingles should be more strong to make Krishna, to give Krishna more pleasure, to defeat him. So why then they are scolding these ankle bells?
fine. It's nice playing flute. And uncle was well, give answer. Okay, I listen your flute. But Manjari wants to be silent now, because now time is over for jingling. This is the time for meeting. No disturbance. Now you are very dear to me. Why jingling now? Is a naughtiness of your anchor bell, like a Krishna is still noisy. And avoid noising when he is very near to you. Mm. Very near, then you have to avoid. Why you are noising now? Ответ такой, что Манджари ругают колокольчики, когда Рада и Кришна уже рядом друг с другом. То есть они, наоборот, они говорят им, давайте уже хватит звенеть, потому что цель достигнута, уже встреча, вот она скоро будет, и вам нужно, наоборот, притихнуть. There is no distance. Чтобы не беспокоить, да, божественную личность. Давайте, говорит, успокаивайтесь уже. But the love is anyway, still nothing. This anchor bell is Radhika's person. But he said, why you like a being noisy? То есть Манджари успокаивает колокольчики, Радики, потому что это сейчас не время, да, нужно, наоборот, ему уединиться, чтобы ничего не мешало, поэтому они ругают. Talking to Krishna that you are noisy. Don't be too noisy. Говоря с колокольчиками, они как бы Кришну ругают, то есть они, ну, экстраполяция, как это говорится. Что ты слишком громкий, Кришна. Хватит уже. Yes. Давай потише. Inspired feelings of both of them. Increasing love and They are so much in love. They chastise in love. Because she's very near to Krishna. So say, no noise, no. Они ругают, потому что они очень любят, они настолько любят божественную читу, что они позволяют себе, да, это, такую любовную вот, перепалку, любовную, с любовью поругать. Your good time is not over. No play the flute. No angel has to noise now. Who cares? All noise has to be quiet. Они говорят, хватит уже, хватит играть на флейте, хватит издавать разные громкие звуки. Все, сейчас время для тишины, для уединения. Thus they make good if they make the bumblebee a humble bee. Yeah. Они говорят, делают из Бамблби хамблби, то есть Бамблби это шмель, а хамбл это такой смиренный, да, смиренный шмель. Listen to this. Bumblebees are following your lotus feet, greedy for their honey. Шмели следуют за твоими стопами, жажда, привлекшись ароматом их меда. And after you placed your charming footprint somewhere, they will come to kiss the earth. Да. И там, где ты оставляешь свой очаровательный след, они начинают целовать землю, шмели. Представляете? There are
Radhe, Radhe. Long feeling. All the soul is there. When the bhava is high, then you can just taste that is bhava is Radhika and rasa is taste. Sorry, Gurudev, when the bhava is high, what? When you have ras, then ras can flow. Когда бхава высок, ну, возрастает, тогда мы можем почувствовать расу. Бхава из Радига, Махабхава из Бхава. And by this condensed bhava comes sarupa. And where the bhava is there, ras is coming naturally. And when they both meet, that is the ananda. That is waiting for them. И Гурудев говорит, что от маленькой бхавы, то есть не обладая бхавой, мы не можем к Махабхаве прийти, потому что бхава, конденсируясь, она творит вот это вот духовное тело, за счет которого можно приблизиться к Радике. И приблизившись к Махабхаве, мы увидим, что и раса приходит, да, потому что раса, он только с Махабхавой. И когда они встречаются, то результатом этого является ананда. Раде, раде. О, Шри Радике, soothe your afflicted heart with the cooling splendor of Shri Krishna, who is rasa personified. And who shines like a fresh rain cloud. О, Шри Радика, утешь страдания своего сердца прохладным сиянием Шри Кришны. Он — воплощение расы, и он сияет, подобно свежей туче. О, Шри Радике, soothe your afflicted heart with the cooling splendor of Shri Mohan. Who is rasa personified and who shines like a fresh rain cloud? Rain and cloud. There is no word without Adhanti. Cloud is Krishna and mercy of Radhika is Rani. Кришна — это туча, а милость Радики — это дождь. This is one meaning. Now comes another meaning. Oh, Radhe, please cool Krishna. Whose heart is afflicted off with your own sweet rasa. Также говорится о Радика, теперь ты охлади Кришну, это другое значение. Пожалуйста, охлади Кришну, чье сердце страдает, охлади его своей сладкой расой. And the third meaning, just to top it all, please cool the afflicted heart of this poor maidservant with the splendid rasa of the vision of your meeting with Shyama Sundar. Джай, и Сунити говорит, вот это, говорит, последняя такая вишенка на торте, да, значение этой фразы. Пожалуйста, охлади страдающее сердце этой глупой служанки сиянием расы видения твоей встречи со Шьяма Сундаром. So my God, is this not amazing? We have first the vision that Krishna is cooling Srimati Radhika because he's also the rain cloud and she is the rain. Gurudev said there is nothing in this world without them. The second one is that Radhe, please cool Krishna because he needs your cooling love and your cooling touch. And the third one, please cool the heart of this maidservant
who wants to meet, wants you to meet and, you know, serve you while meeting and be in that service. Смотрите, как здесь в одной фразе есть три значения. Первое — это Кришна, охлади, пожалуйста, сердце Радики, потому что ты как вот это облако охлаждающее, а Радика как дождь. Второе значение — это Радика, ты охлади, да, своей любовью пылающее сердце Кришны, да, его желаний. И третье значение, самое такое тайное — это охлади сердце служанок расы видением встречи, да, Радхи Кришны, то есть даршан их игр — это охлаждающее. Where are you, Gurudev? Now I come back. Jaihu! Jaihu! Jai Jai Shri Radhe! Radhe Radhe! Radhe Radhe! Beautiful Bandava! Хорошо, Гурди! Beautiful Baba! Crazy Kapkas! Only Radhe Radhe. Radhe Radhe. Radha Karandas Anudas is going tomorrow or day after tomorrow. Tomorrow going. Завтра уезжает Radha. From Vrindavan says Russian devotee. I will send her. Gurudev что-то для русских преданных собирается передать, я не слышу. Yeah. Anything more? Что-то еще? Какие-то вопросы, может быть, есть? Russia, I'm asking from Russian. Русский, говорит, русский класс, поэтому русские вопросы. Или дополнение, или шеринг какой-то. Радха Раман. Радхи. Радха Раман. Дандават пранам, Гурудев. Раде. Раде. How are you, my dear? Thank you, fine. Radha Charan and others say that you are very angry with me. Радха Чаран сказал, говорит, что Радха Раман очень разгневался на Гурудев. What you need from Vrindavan, I can send to you. Я могу тебе послать все, что тебе нужно из Вриндавана, могу послать. Вашу милость, Гурудев, чтобы она проявила в моем сердце эту высшую реальность. I need only your mercy, Gurudev, that this highest reality will reveal in my heart. One day, Radha Charan. We are in Radha Charan. So we are Das of Radha Charan. I am Anudas, Das Anudas. My email address is also Das Anudas. И имя Дас, оно да, значит, что мы все слуги стоп Радики, да, Радха Чаран. Поэтому его имя Радха Чаран Дас, оно да. Гурудев, and how to become this Pagala? Because I think we all want these feelings.
But how to become such a pagala for Radhika's heart and mind? Some classes, this will make you mad. Don't all pagalas are sitting here. Yes, I think the first pagala persons are there. They can make you pagal. It's better not to join Zoom classes. I will advise you. And not come to Vrindavan. And Gurudev, and can I share what Narayana Maharaj used to say about pagala state? Once Shyamarani Didi asked him, how can I preach Radhika's glories? It was her question. How can I preach about Radhika, about her glories? And Narayana Maharaj Srila Gurudev, he replied, when the true mercy of Radhika will be revealed to you, when she will shower you with her real mercy, you will be completely pagala. You will be just rolling in the feelings towards her, and it will be the best preaching of her glories. So it was his answer. Yeah, oh, I don't know. I know Radha Charan Das. Das, Anandas. My seva is Charan Seva. Leave translation. Translating. Да, я просто хотела, чтобы Гурудев, ну как-то он выразил, да, тоже свои чувства, поэтому я паузу беру. Я сказала, просто мне на ум пришло, как однажды Шрила Нараяна Госвами Махараджу, Шьямарани Диди, да, вот замечательная художница, старшая преданная ученица Прабхупады, она его спросила, как мне проповедовать славу Радхике. То есть я вот это очень хочу делать, но я не знаю, как это лучше делать. И он ей такой ответ дал. Он говорит, когда Радика действительно прольет на тебя милость, то ты, говорит, забудешь вообще о своем теле, ты даже не будешь помнить, там, надето на тебе сари, там, что нужно сказать, ты просто будешь от чувств кататься по земле, то есть ты будешь полностью охвачена чувствами. И это, говорит, будет лучшая проповедь славы Радики. Такой он ей дал ответ. И Гурудев сказал, что я, говорит, не знаю ничего, я только Радха Чаран Дасану Дас. То есть моя забота — это служение лотосным стопам Радхики. А я спросила, как нам стать пагала, как нам стать сумасшедшими. Гурудев, sorry, I'm translating the first. Я спросила, как нам стать пагала, как нам стать сумасшедшими до ума и сердца Радхики, до неё. Да, как нам обезумить? И Гурудев говорит, приходите на наши зумы, потому что на наших зумах собираются самые пагала, самые сумасшедшие. Мы, говорит, вас этим заразим. Поэтому его рецепт — это вот служение стопам Радики и быть в санге, быть среди тех, кто этим обладает или кто жаждет таким же, обладать таким же инструментом.